Всем привет! Сегодня мы отправились в новое путешествие. Нам выпала такая возможность. Мы участвуем в проекте, в проекте. Помощи для. Помощь в организации, в общем, проекта СВАЖЕНИТАСЧЕСЛЫВИ, вот на СТБ. И у нас сегодня задача пройти 30-километровый маршрут, вот отснять материал вот отметить какие-то точки а, ну и это все лес это все пересеченка а, вот мы стартовали с поселка олива и сейчас двигаемся значит по заданному маршруту вдоль речки речки одной речки там потом второй речки потом форсирование тетерева вот ну и ориентирование ориентирование по лесу в общем вот такой вот у нас сегодня а потом... денек Поэтому маршрут мы поведем. Уже, уже испытуемых поведем. Да. Но сегодня наша задача пройти этот маршрут самим для начала. Вот. Оценить всю, всю и сложность предстоящего встретиться. задания. Встретиться. Да, и у нас идет три группы параллельно. И сегодня ночевать мы будем в заданном квадрате, все вместе. Вот. И параллельно сейчас выходят еще две группы. И мы двигаемся параллельными маршрутами. Вот. В общем, следите, будет интересно. как раз прошел дождик и такая влажность стоит, очень классная вот капли росы, видно как свисает очень потрясающе, хороший запах такой, хорошее ощущение вот. и солнышко, погодка чудная так ух ты, смотри сколько иванчая он плантация иванчая Вон там вот виднеется. Вон справа, видите? Да, так что здесь можно его часть собирать. Так. И мы выходим к речке. Речка называется что-то конское. Скажу, как называется. Жеревец. Речка Жеревец. Так, хорошо. Нам вдоль этой речки Ага, нам ее нужно будет перейти. Речка болото. Ее можно перейти прямо сейчас. Первое препятствие на нашем пути. Вода холодная. О! Ноги имеют. Не знаю, как Виталик спокойно прошел. Ай. Ох. Не симулируй. А -а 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 -а. Проходить нужно в одних трусах. Ох. Все. О. Вода бодрячок. Так, вот мы перешли речушку. И самое главное, что Хорошо. я упустил, не забыл сказать. Сегодня у Юстины день рождения. С днем рождения! Поздравляйте. Вот так вот празднуем день рождения. Вот так вот празднует свой день рождения семья подобных поле, поле с угоняем 30 километров с кефиром. приятно с домашним кефиром будем о хорошо что мы перешли там воды стало намного больше

это было нечто это было просто <laughs> просто потрясающе это редкая картина в дикой природе просто у тебя перед глазами такое зрелище когда два молодых оленя бьются за территорию и это все под киевом буквально не знаю 60 километров <laughs> вот это Хороший бонус к нашему сегодняшнему путешествию. Вот поэтому я говорю, если хочешь что-то увидеть, нужно идти тихонько. Тихонько. И наблюдать, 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 не шуметь в лесу. На самом деле мы на них вышли. Вот, Они дрались. И они вообще в, в пылу этой драки они ничего не заметили. Хотя мы подошли достаточно шумно. Я только услышал, как что-то где-то упало. Вот, мы притаились и увидели, как они барахтаются. Да. Круто. Вот и тебе подарок на день рождения. Да, это мне. Бог подарок сделал. Да, вообще потрясающее Сам... зрелище. Специально мы на них не вышли. Да. Все, идем дальше. Виталик хочет подарить мне подарок. Вырос один рог. Еще один буду как олень. Вообще прикольно Теперь у нас дома Будут висеть Еще и оленьи рога Да, кроме щучьих голов Теперь у нас будет оленьи рога Можно будет по выходным одевать Вообще прикольно Это мне подарок на день рождения Мы идем в нужном направлении ага. И нашли вот такое вот дело Волки съели оленя Лапка осталась растянули. Вот копытца. Шиповник. Крупный. Классный такой шиповник. Вот это все кусты шиповника. Так, а вот это лесной орех. Фундук. Вот такой вот. Круто. Осиное гнездо. Прям в земле, такая как нора, вырыто осиное гнездо. Вообще шикарно. О, лавочка для меня я уже подустала немножко отдохну отдыхать некогда нужно идти вперед еще пройти нам нужно очень много мы прошли всего 5 с чем-то километров а нам где-то 30 километров а уже больше 11 часов дня так что нужно ускорять темп. Сказочная лесная дорога. Догоня Виталика. Черница уже все пришла. Да. Может, Очень красивая лесная дорога. Здесь плантации черники, но черника уже отошла. Черники уже нет. Но это не страшно. В этом году мы хорошо запаслись черникой, насобирали много, заморозили. Много кушали свежие черники. Слава Богу. Очень красивая дорога. Там такая вот болотистая местность, березы. Просто вроде в сказку попали. Супер. Вот это день рождения. М -м, уже брюсы тебе подходят? Круто, ну. И все, ты... Да. Низкий урожай. Черничка. Круто. Mm. А вот здесь всякая черничка ели? Mm. Да, всякие mm. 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 Чернику в этом году мы уже наелись, а вот брусники мы. Ну, брусника еще не спелая Она еще только-только. Mm. Вот хороший вкус. Да, mm. mm. круто вообще бомба Ага. так все знаешь очень даже перестаю снимать буду кушать давай заринтуешься правильно по всему я заринтую решаем куда -то. линия линия нашего маршрута вот, мы ее должны придерживаться вот, и сейчас такая такой перекресток, очень много развилок, дорог. Мы находимся где-то здесь. Где-то вот эти пересечения. Сейчас нужно выбрать правильную дорогу. Ну, конечно, по GPS это все очень просто. Если умеешь пользоваться. В общем, на сюда. Ну, рассказывай. Ну, в общем, у нас сейчас на маршруте, мы прокладываем маршрут, проверяем. Значит, находится четыре группы. Значит, вот первый маршрут. Вот он, с Федоровки начинается. И, значит, вот она линия маршрута до поселка Поташня. Потом второй маршрут от села Гранитная, Щебзаводы. В общем, вот так вот это все двигается. И точно так же по -тошне. Вот. С этой оба этих маршрута они пересекают речку Тетерев, то есть там вплавь надо перебраться. Вот. Потом третий маршрут, это вот Вова идет, наверное, самым длинным маршрутом третьим. Вот, вот так вот тоже через Тетерев, через Кухари. И снова таки потошню. И мы двигаемся четвертым маршрутом от Оливы. Вот. Через Крапивную, значит, вот через Тетерев В Тетеревском И по лесу, значит, по Тышню Вот четыре маршрута мы идем Еще будет пятый вот маршрут Они уже пройдены и шестой маршрут Вот, вот сегодня мы все должны встретиться Вот на этом перекрестке И здесь мы, мы будем ночевать вот. А мы находимся сейчас Вот мы с Оливы прошли Вот где-то до середины этого леса и нам осталось где-то 3,6 километра до тетеревского. Вот до этой точки где-то. Потом мы форсируем Тетерев и газуем к месту сбора. Сюда. Вот так вот. Все, вперед. Нет времени. сели на привал и подозрительно много муравьев. И оказывается неспроста. Громадный муравейник. Диаметром метра два. Так, наш перекус. с помидорами и с салом вкусно угу. и ты горячим все это все сложила угу. и в пакет и оно все запрело чуть-чуть влажно, пропиталось влажно сочно ай муравьи муравьи Пусают. Пусают. они тоже обедают мы наш маршрут проходят по окраине села. Такой вот хутор, можно сказать, небольшое село. Вкусные яблоки, называются белый налив. Я уже одно подобрала, съела. Такой вот перекус у нас по дороге. Вообще, вы посмотрите, какой урожай. Яблоня просто ломается. Столько яблок. Дерево просто не выдерживает. Подпирают, чем могут. Дерево все равно поломалось. Вообще круто. Какие урожаи. Огород местный. Помидорки, капуста тыквы, кабачки, подсолнухи, кукуруза. В общем, изобилие всего. А нам вот туда вперед. Красивая такая туча нависла. Будем надеяться, дождя не будет. Хотя мы готовы ко всему. спиной. Перед нами дорога, а нам вот туда. Через луг, через поле к речке Тетерев. Без дороги будем вот так прям по траве вот этой пробивать себе путь. Так, вот мы пришли в Тетеревское. Так, так вот правильно смотреть. Значит, вот линия нить нашего маршрута обрисована. Значит, мы вышли сейчас вот на эту дорогу, на этом повороте. И сейчас прямо идем на ту сторону, через реку, форсируя реку. Выходим на грунтовую лесную и идем по просекам. То есть вот сейчас самый сложный участок нашего маршрута. Идем по пересохшему болоту. луг идешь и такое чувство что идешь по пустыне так проходим вот такие участки туда трава выше меня и Виталий где-то прошел вперед и я его честно говоря и не вижу и не слышу где он надеюсь я не потеряюсь то пока меня поздравляли с днем рождения, позвонили, я потеряла Виталика. Капец. Пошла я обратно. Что-то мне здесь не нравится. А у нас, как всегда, красота. это да. И мне кажется, она лучше туда. Чуть-чуть выше подняться течение. Фух. Нам оттуда будет потом проще идти. Сейчас То, с той стороны там заросли. Вот и речка Тетерев. Неизвестно, глубина. Нам ее нужно как-то пройти. Туда идет и туда. Вот, нам лучше оттуда стартовать. Там высокий берег. На том берегу лучше выйти и потом ближе к лесу. Начинаем переправу речки тетерев. Прогулка по Тетереву. Первый участник группы форсировал Тетерев. Ура! Идем по Азимуту да. Идем кабанящими тропами Кабаны на постали. Как в джунглях. все, вышли к воде. Нужно обходить болото, вода. Ух, это еще круче, Ого, чем... Слушай, это круче, чем... переправа через Тетере. Там реально глубоко. Бы... Это... Виталий. Обережно, Виталий, Надо палку побольше, шесть. И две, два шеста. Давай, Виталик. Еще трошки. Ура. А теперь мне сюда идти. Да, там палки нет, побольше. Давай, давай. Глубоко. Э, становись поперек ногой, может. Уж так можно посплезнеться. Чуть-чуть поперек. Вот так, да. Ну, конкретное было Там по пояс столько воды. А потом еще трясины по Молодец, Сейчас я отойду, подожди. искать <laughs> <Экстремал. смех> Искатели приключений. Так, Виталик делает нам переправу. у меня ощущение, что тут крокодилов в не хватает. Нам очень повезло, мы здесь вышли более, на более узкое место, а там он вообще разливы широкий. Наконец-то впереди виднеется сосна. Мы вышли из этого болота. Не застряли, не утопились. Выбрались. О, целыми невредим. Почти невредимыми. Не считая того, что мы чуть-чуть покололись. Устали, замучились. Фух, впереди еще 15 километров дороги по полюсу. До места встречи. Тут у нас на маршруте встретилась рябина черноплодная. Вот. Мы сегодня вечером будем варить с нее очень вкусный компот. Как раз у нас спелая такая. Я высмотрел, издали. Смотрю какие-то ягоды. Так, мы уже приближаемся точки сбора значит немножко расскажу о данных нашего движения сегодняшнего значит мы прошли уже 332 километра остается нам еще как минимум 3-4 километра просто тут с учетом просеков в общем 3-4 до 4 километра еще нам осталось преодолеть у нас заканчивается заряд на камере значит двигались мы сегодня 7 часов вот то есть я как бы целый день мы гуляем, но шли мы реально 7 часов. Вот, а все остальное время мы отдыхали. Со средней скоростью 3 и 1 км в час. Потому что у нас было болото, у нас было всякое такое сложно проходимое. Сейчас 19.47, а вышли мы